Obita ča, do Petrovca cela, do Petrovca cela. Это была одна из песен, которую часто исполняли сербские националисты во время войны в Боснии в 1991 году. В словах этой песни содержатся угрозы в адрес боснийских мусульман. Они относятся еще ко временам Османской империи и XIV веку, когда турецкие войска вторглись на Балканы и попытались, как трактуют это сербские историки, выкорчевать там христианство. Выбор песни не вызывает удивления, поскольку многие сторонники идеи превосходства белой расы и ультраправые группировки прославляли сербские войска во время войны в Боснии 90-х годов, как последний оплот в борьбе с наступающим на Европу исламом, как они это называли. Еще одно доказательство такой связи — это имена, написанные на табличках и показанные в ходе съемок нападения. Это имена средневековых правителей и партизан, которые принимали участие в сражении с турецкими войсками во время знаменитой или печально известной Косовской битвы. После этой битвы турецким и османским войскам была открыта дорога на Европу.